Редактор по каким-то там благодейным Но эти родители переступили эту грань, и они немножечко уже заигрались, забылись. То есть школа прошла проверки, прошла на очень много проверок, которые поставили мокрые печати о том, что в школе нет нарушений по благодейным внескам, по каким-то денежным вопросам. Хотелось бы закрыть, конечно же, эту тему, но родители продолжают дальше поливать грязью этого руководителя, педагогический состав. Они вмешиваются в процесс с общеобразовательной системы. Они начинают оскорблять уже нас, как родителей, о том, что мы состоим в какой-то секте, там, молимся на коленях, правоведуем там детям. То есть это уже такая грязь, это такой вот бред. Хочется как бы все это, конечно, остановить. Хочется, чтобы эти родители нас услышали. Одно дело проверять, другое дело мешать учебному процессу. Наши учителя уже настолько затюканные всем вот этим отношением, что вместо того, чтобы детям доносить какие-то учебные процессы, они постоянно сидят на стульчиках и кто же сегодня зайдет в кабинет и устроит им очередную проверку? Да. Как бы там ни было, эти родители не уходят со школы, они не забирают документы, не переводят своих детей в другие образовательные системы. Да? Они продолжают здесь учиться, в этих стенах. И причем у них не по одному ребенку, у некоторых родителей по двое детей, по трое детей. И эти дети кто-то учится в одиннадцатом классе, кто-то в шестом, кто-то в четвертом. Сейчас такое время, когда дети проходят аттестацию, сдают это ЗНО, программа очень тяжелая. И вместо того, чтобы чтобы свою свою энергию направить в нужное русло они просто ставят какие-то запятые какие-то подножки мешают детям вот как-то подготавливаться поэтому вот наши родители наш коллектив обычных родителей немного, да, как смогли сейчас так сейчас и, да их очень много то есть все готовы много, поддержать да, эти стены пришли да просто у каждого работа вот так это все спонтанно пришли в поддержку школы и нашего педагогического состава. Скажите, как давно это все длится? Это очень давно длится и.